aliprice.com – ваш экономичный помощник для AliExpress. Всем привет! Чего китайцы только не выдумывают. И сегодня мне пришла такая небольшая посылочка с их новым изобретением под названием антихрап. Сейчас мы ее раскроем и поглядим, что там. Здесь вот такая бумажечка от сайта AliPrice и, собственно, сам девайс. Он поставляется вот такой заводской упаковочке. Как заявляют китайцы, с помощью данного гаджета будет легче дышать и не будет храпа. Ну и само приспособление выглядит вот так. Нижняя часть у нас пластмассовая, имеется вот такие вот отверстия для воздуха. И там внутри я вижу что-то наподобие губки. А эта часть у нас силиконовая. Силикон очень мягкий, но все равно в нос вставляется с трудом. Вот эти части нужно вставлять в нос. Я попробовал, туго идет, желательно чем-нибудь смазать. Также в глубине я вижу два винтика. Сейчас мы их откроем, поглядим, что там все-таки на самом деле стоит. Эта часть так вот снимается, и ее можно будет потом помыть. А здесь у нас вот такая вот губка. Что-то типа фильтра. Как на пылесосе. Более тут ничего нет. В общем, как заявляют китайцы, если мы ляжем спать, вставим себе эту штуку в нос, то мы не будем храпеть. Я ее испытал, хотя и не храплю, но думаю, попробую, как с ней будет спаться, удобно или нет. Какого-либо дискомфорта в использовании я здесь не заметил, она в принципе неощутима в носу, ну стоит да и стоит. Как бы плохого сказать не могу. По поводу того, что помогает от храпа или нет, тут я скажу так, я ее дал потестить соседу, деду. Он сказал, что да, она помогла, я не храпел, но ни хрена и не спал, потому что ему с этой штукой спать было вообще неудобно. Поэтому вещь такая неоднозначная. Больше у меня знакомых, кто храпит, нет, поэтому досконально потестить данный девайс не получилось. Но все-таки такая штука у китайцев тоже есть, стоит она немного. Если кому такая интересная, то ссылочка будет в описании под видео, как всегда, можете зайти и поглядеть. Что ж, ну а на этом все. Вот такая вот безделушка у меня сегодня была. Всем большое спасибо за внимание, оценивайте, подписывайтесь и всем пока. AliPrice – ваш экономичный помощник для AliExpress, который дает возможность в удобном формате видеть одинаковые товары, рейтинг доверия продавцов, историю цен, обзоры с Итау и YouTube, быстрый доступ и цену в приложении. И все это прямо на страницах AliExpress.